Добрый день, меня зовут Гладкова Анастасия, и я сотрудник компании SoftUnion. В данном ролике я хочу вам рассказать, как заполняется стаж предыдущих мест работы конфигурации Камин 5.0. Для того, чтобы заполнить стаж предыдущего места работы, нам необходимо открыть справочник сотрудники, выбрать нашего сотрудника и перейти на вкладочку «Трудовой стаж». Обращаю ваше внимание, что дата начала – это дата приема сотрудника в вашу организацию. Стаж предыдущего места работы мы можем заполнить двумя способами. Первый способ – так называемый сводный. Мы указываем количество лет, количество месяцев и количество дней на дату заполнения стажа. Также мы можем заполнить стаж предыдущего места работы, исходя из записи трудовой книжки. Для этого мы нажимаем кнопку «Расчет стажа». Нажимаем кнопку «Добавить» и заносим первую запись из трудовой книжки нашего сотрудника. Допустим, он начал у нас трудовую деятельность с 1 сентября 2012 года и проработал на данном месте до 30 августа, скажем, 2020 года. Следующая запись трудовой у него появилась 10 октября 2020 года. И отработал он на данном месте, скажем, тоже 10 октября, но уже 2022 года. Занесем ему еще одну запись. С 1 ноября 2022 года по 1 ноября 2023 года. Нажимаем кнопку «Рассчитать» и кнопку «Ок». И мы видим, что наш стаж с предыдущего места работы заполнился по всем трем видам стажа. Итоговая колонка у нас показывает стаж предыдущего места работы плюс стаж вашей организации. Таким образом, мы заполняем сведения о предыдущем стаже работы. Если у вас остались какие-то вопросы, вы можете их задать в комментарии к этому видео.